важно, выходит быть честным. Однако знаете, что самое забавное? Ложь всегда звучит намного убедительнее правды. Захлестнул, отражение ночи тебя манят. Раз, два, фонари горят. Я не жалуюсь обычно, но сейчас, эй, может поговорим. Когда плохо я себе причиняю боль, только не пойму зачем. Позволь же пригласить на короткий разговор. Как быть, если не могу от тревоги на душе избавиться? Да, с виду все хорошо, но волнение никак не могу держать. Прошло уже 10 лет с того дня, как голос монстра прозвучал, сердце мое подгласил и достал без сожаления грязно брать. И я лгу, а как иначе поступить? Кого угодно одурачу и исчезну тот час. Монстра колдовство, никто не сможет превозмочь. Ой, извини, прошу, не плачь над выдумкой моей. Боже, как несправедливо, как постыдно ловко брать. Я против воли обману тебя, но не извинюсь. Ни секунды без лукавства, по пятам идет оно. Сегодня снова жутко скучно, не пора ли поиграть?